Я писал и, конечно, писал я не... не о том, о чем пою сейчас в этом туре. После песни про войну и песни про любовь, я и Но Эта песня сейчас для меня самого приобрела вообще другой смысл. Я пел ее когда-то и писал и, и думал о том, что это про любовь к женщине. Про любовь к самому себе. Что угодно. А это знаете, о чем я сейчас когда я когда? Я думаю о потерянной братской любви. О разорванных отношениях. Когда-то, когда-то были братья. Все сделали для того, чтобы не быть. Их. Мы, мы, сука, виноваты. Нет. Вот о чем я думаю. Понимаете? Я думаю о своем чувстве вины. Потому что каждый из нас виноват на своем этом маленьком месте. В том, чтобы больше не брать. И как это восстановить, я не знаю. Για πάμε προς τα πίτσα, И ощущение, будто нам уже встретиться с тобой. Но что-то крепче нас держит связь и не дает упасть. yeah Два фака Ты такой красивый. Пусть тебе кто-нибудь сегодня ночью даст. Чего ты на самом деле хочешь? Вы все этого хотите, вот эти все. Простите,